расскажите вообще про себя, с какого вы города, вот, и чем занимались до крипты и трейдинга. Я вообще с Луганска, сейчас живу в Киеве, меня немного покидало по, по стране в момент начала, после 2014 года. Вот. На момент старта обучения по крипте, это было осень уже 2024 года, а как я вообще туда пришел, у меня был нафармлен немного битка, mm -hmm. вот. мне надо было его как-то куда-то деть, вот. на тот момент там было что-то в районе на 800 баксов, я попробовал раз, у меня не получилось, я попробовал два, не получилось, и я такой думаю, ну блин, есть, есть обучение, надо попробовать, по крайней мере я что-то смогу сделать с этим битком. Вот. ну и записался на ваш этот э, курс, который фарманский. Вот прошел его, узнал, что у вас есть курс по трейдингу. В принципе, трейдинг мне больше был интересен, чем в принципе вот это вот все что то, что есть во фламандском курсе. Вот, поэтому я для себя сразу ну, как поставил цель, что я в ближайшее время хочу пройти курс по трейдингу, научиться. Ну, хотя бы понимать и... Эй, эй, и видеть что что происходит на графике и начать торговать а вот скажите сразу да у меня вопрос а когда или где вообще вы услышали конкретно про ФФА, ну вот в целом и почему среди других школ их очень много на самом деле выбрали конкретно нас а а -а -а, для, для, для aja, других а, школ я, я не других да, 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 школ выбрали. Да-да-да. В российских школы я, в принципе, не знала про них, про их существование. Я мне попалась просто рекламка. Я не помню, где-то на просторах интернета попалась рекламка. То есть э, я прослушал э, вот этот э, семинар, который вводный был э, с Сашей Орловским, и как меня зацепило то, что была какая-то практическая часть, не только там, типа, мы такие классные, успешные. Что-то они там рассказывали, показывали, было интересно. Ну и, в принципе, я подумал, что надо брать. Да сразу вопрос. Что вас пугало или тормозило на старте? Вот это вот тоже такой. И что помогло сделать вот, важный шаг? Наверное, тут, э, тут понятно, что ничего не пугало, потому что хотели что-то сделать с этими 800 долларами в битке, да? Но вот по первого шага, вот это тоже интересно, почему спрашивают, потому что это на самом деле у всех людей индивидуально. Вот. И хочется всегда разобраться. Первый шаг, ну, как, у меня было как я хотел именно разобраться и получить какие-то знания и навыки для какого-то дополнительного заработка. Мне было интересно очень на тот момент, это по ботам история, потому что, я так понимаю, это было ну как, ты вроде как ничего не делаешь, а оно тебе приносит прибыль, но было интересно. Вот. Настройки там обещали нам только на обучение выдать, поэтому это была как, как, как решающая такая история. Вот, ну и плюс какие-то направления там и без бюджета я пробовал, смотрел и все, но в итоге эта история мне не совсем понравилась, и мне больше вот именно зацепило это бот, ну короче то, что приносит деньги с какими-то вложениями, может даже минимальными, не, не, не минимальными. Пугала, в принципе ничего не пугало у меня были ну как у меня был, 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 был план то что я трачу какие-то деньги я понимаю что я их трачу на знания на получение знаний поэтому тут в этом плане ничего такого у меня был бюджет выделен на это я строго следовал этому бюджету mm -hmm. до, до поры до времени. А какие инструменты сейчас используете вообще из обучения? Вот что приносит больше всего результата. Исходя, что уже пройден и трейдинг. Вот. Трейдинг. Вот это, вот это я хотел вот. Я сразу знаю. Да, я сразу Евгений, я сразу думаю, вот, вот, вот на этот вопрос он скажет: конечно же, трейдинг. Не, но ну я просто знаю вашу позицию. Знаю, как какой менеджмент вы делаете для позиции И видно, что уже аналитика ну на очень хорошем уровне. Не знаю, золото додержали. Ванги или нет, но я додержал. Mm, я вот... Не, я золото держал шорт, и оно у меня ушло по стопу. Короче, это потом началась лутка. Там надо еще с психологией немного работать. Ну, вот. в, итоге... дискорде. в Дискорде, в все это пишите, будем обсуждать. У нас же Дискорд для этого сделан, на самом mm, деле. Да, надо писать в дискорде. Короче, там с золотом я немного про проштрафился, но ну, в принципе, норм. Вовремя остановился, проб не забрали, все, все хорошо. Ну, вот. слава богу, слава богу. Кстати, вот по поводу этого дам совет: если проштрафились нормально и больше 5%, риск 0,5-0,25 строгий, пока не, вы, не выводите в ноль от первоначальной суммы. Я да, вот... я так сейчас и делаю. Я в принципе после того момента я где-то неделю в принципе график не смотрел, не торговал, приходил к себе. Вот, а потом ну просто 0,25-0,5 максимум, ну и больше я в принципе не открываю на пропелы. ну в принципе позиции. Что был опыт до этого, я слил челлендж на там. Тоже такая же самая история была, просто вовремя не остановился и просто просто играем на все так. Ставим, берем, открываем, уйдет, не уйдет. Ну короче, такая история. да, либо стоп. Либо стоп, либо никак А вот еще, а вот еще вопрос сразу: сколько уже удалось заработать? Ну, можно не говорить прям сколько суп я понимаю, что многим этот можно примерно сказать. Конкретно, конкретно на, на, на трейдинге, да что я скажу, там 1300 долларов, по-моему, заработал. Вот, ну и там как история какая идет. Я зарабатываю, потом а, серия стопов, потом опять заработок, серия стопов. Ну, короче, вот такая вот история у меня. Вот 1300 баксов, по-моему, я заработал и у меня там еще в открытых позициях, не знаю, сейчас пролив, посмотрим, что будет. Ну, а какие вообще амбициозные цели здесь по доходу? Там, не знаю, 5 а, Я, ну, как, первая цель это 5, угу. а потом просто увеличен капитал и все. Ну, просто по сложному проценту, да, вот с, с прибылью. Да, с прибыль. да, да, да. Я, получается, каким образом поступил? Ну, у меня там. Депозит, говорят, говоря, 3000, сейчас я торгую на 1000. До тех до, до 5 догоняю, дальше часть там хочу зафиксировать, вывести, на, на остаток я буду дальше увеличивать депозит, торговать от того депозита. По поводу Discord сервера можете рассказать? По поводу дискорд- сервера порекомендовали вы бы его на своему другу или там каким-то другим людям которые у вас в окружении и что полезного например нашли сейчас для себя но я понимаю что с трейдингом сейчас там и ветка Форекс полезная и э, созвоны в форексе тоже Ну вот хотелось бы от вас услышать конкретно что что вы для себя подчин а -а -а. здесь вот в принципе, ну да, вот эти вот тематические ветки по трейдингу и Форексу очень полезны. Они ну так иногда просто есть смысл почитать, посмотреть, там, чем люди думают, о чем о чем о чем пишут. Вот. А так, это окружение, и ты остаешься не один на один, там, грубо говоря, с парой удоманов, а люди, которые уже в теме, и ты можешь с ними уже как-то и общаться, и там свои мысли какие-то может писать. Вот. И самое интересное, что мне важно, как для меня, как и этот, наверное, для других людей, это было вот на обучении в чатах. Вот, чаты постепенно, они так то отмирают, то не отмирают. Вот. Но если можно какую-то свою мысль показать людям, и люди либо обосрут ее, как обычно там происходит, либо там не... Ну, короче, можно будет споры какой-то допустить, и истину в этом споре какую-то выявить там и для себя, и там, допустим, ну, даже просто кинуть позицию, и кто-то там скажет, что вот это фигня, потому что это так вот это, или там какие-то свои мысли передать. Какая-то ну, да. дискуссия, это очень полезно. Да, сто процентов. В споре рождается истина, тем более в трейдинге. Но опять же, нужна дисциплина. То есть нужно всегда придерживаться все равно своему мнению, вы уже сами понимаете это. Потому что слушать, когда ты на этапе обучения, ты слушаешь. Когда ты уже обучился, ты только практикуешься и усовершенствуешь. Потому что это вот как было у нас. Да, вы же помните, что я говорил. Мне, мне важно, чтобы вы могли с вами спорить. Что я говорю вот так, а вы делаете вот так, у вас получается, и вы мне говорите, вот ты был здесь неправ. Вот это вот самая основная цель, и результат, которому мы как бы стараемся и ведем всех студентов. Ну вот конкретно у нас на трейдинг. И последний вопрос. Представьте, что перед вами вы на старте, да, то есть как бы, чтобы вы сказали себе или что должен услышать тот, кто сейчас только думает, стоит ли идти вообще к нам в комьюнити и на обучение в целом. Вот что бы вы сказали на старте этому человеку? Вот от себя. На старте я бы как себе, так и другим, бы может людям сказал бы, да, стоит не котлетить, сто процентов не котлетить. ну на обучение сформировать свой план действий и четко ему следовать, потому что сто процентов, если нет плана, то метание от одного края к другому ничему хорошему не приведет. Вот. Ну и да, вот не котлетить это основное. Потихоньку оно заработает лучше и быстрее, чем когда мы закидываем котлету, котлета ликвидируется, и ты заново с нуля все начинаешь. Перерабатывать, перерабатывать это, да. Но это вот та же самая спешка дисциплина. Вот то, что, то, что в трейдинге самое важное. Это как у меня спрашивает Виталик, почему там ты 50% не закрыл за месяц? А я говорю, что у меня за год закрыто 56%. Но только эти 56 удерживаю уже три года каждый год а кто-то заработал 50 за месяц а потом потерял 100 и остался с долгами вот это вот самая большая проблема и наверное дисциплина... да и сам, самое наверное основное это не брать в долг потому что те деньги которые ты вносишь в крипту ты должен быть 100 процентов уверен что ты можешь их потерять а так как это только начало пути то с вероятностью 100 процентов ты их потеряешь ну без менеджмента да да, без менеджмента да и так Но... Хочу обратиться опять же к нашим зрителям, кто будет смотреть вот э, наш э, видео касс скажем так, с Евгением по поводу и обучения трейдинга и вот все темы, которые мы сегодня разобрали, э, результат, к которому пришел Евгений и продолжает идти к этому результату. Вот вы можете опять же понятно дело, что с нашего диалога здесь не все понятно, тут не раскроются все карты, мы сейчас не можем показать все наши позиции там, которые мы открывали и на менторстве и на обучении, вот, но сам факт, что вот вы должны понимать, что вот таким вот процессом у нас проходит в принципе обучение, и вот как бы результаты, которые которые я получил от Евгения, даже там с вашей там 1300 долларов вышло, из тех, что вы наторговали, это в принципе все равно результат, вот, которому стоит идти и дальше его масштабировать, ну вот, поэтому мой совет в любом случае с пропом работайте, это 100%, вот заработка с пропа нету бюджета, берите второй проп, еще один делайте ферму, это в любом случае поможет масштабировать трейдинг от слова совсем. То есть, если бы у меня был такой инструмент в начале, когда мы начинали, я бы точно начинал бы с него. Вот как-то так. Ну, в принципе, все. Поэтому, опять же, кто пишите ваши вопросы менеджеру вот под нашим видео с Евгением, он вам даст полный, скажем так, видео гайд, общение, разложит все по полочкам, объяснит вам, что и как, что вам нужно на трейдинг, либо вы идете на крипто, ну вот и поможет разобраться вам, э, что же вам выбрать, вот для того, чтобы начать в нашей компании вообще, в принципе, обучаться. Вот, как-то так. В принципе, у меня все, Евгений. Если у вас есть какие-то вопросы, Можем тоже обсудить. Я хочу, другие. я хочу тебя поблагодарить, Виталик, за твой вклад в то, как ты вкладываешься в людей, а как ты их обучаешь. Очень полезно, очень прикольно. Это было интересно, это обучение. Это, в принципе, ну как, для меня трейдинг это, ну как на данном этапе жизни, это не будет в ближайшее время основной заработок, это для меня хобби. То есть я чему-то научился, я буду постоянно развиваться, пытаться добиться каких-то результатов, но я понимаю, что это не станет моим заработком на ближайшие там, пару лет, возможно. Вот. Но это интересный инструмент. Я рад, что ну, как попал в свою команду, научился чему-то. Вот. Будем дальше видеться, встречаться в Дискорде. Я думаю, будет все вот. Хорошо. В принципе, Тут, Евгений, спасибо огромное, мне тоже очень приятно. Вот, не, я, конечно, хочу, чтобы у вас этот заработок был тоже основной, но вот подумайте насчет проб, насчет масштабирования пропов. Вот там где-то 10, проп... там 5, там 100, они все равно никуда не уйдут. То есть FTMO, наш проб, они будут работать всегда. Вот. И где-то так тянуть свинговое золото, какие-то лишние пару тысяч они не будут никогда лишними даже если у вас это, допустим, там не основной вид заработка. То есть я ж, я что же вот для меня, допустим, проб это как э, хобби на самом деле. То есть для меня это хобби и диверсификация. Там у меня есть один аккаунт на 100 тысяч. Вот я там там наторговал 3 процента, там 4 и уже за месяц там какие-то в средние 5-6 тысяч я могу оттуда забрать. Вот. Ну как бы почему нет? Да, занимаюсь. Как раз закончу челлендж, надеюсь. Все будет хорошо, главное не спешите. Тут, же, тут самая большая ошибка это спешка. Главное, главное, угу. не спешите. Все будет в порядке. Хорошо, было приятно пообщаться. Спасибо вам огромное за фидбэк. Мне, мне очень. Мне, мне аж прям на душе так стало приятно. Я просто сразу вас увидел, что вы будете подключаться. Думаю, так. Думаю, Евгений, Евгений. Я просто не увидел сразу ник, а потом вижу вашу аватарку, думаю, все, значит, сейчас будет сейчас будет разговор. Вот. Ну, увидимся тогда в Discord. Да, приятно было. Спасибо, Виталик. Все, хорошего дня, продуктивного. На связи. Пока.